Всем да, привет! Выбрались мы на первую рыбалку в 2020 году на нашу микроречку. Очень-очень микро. Вот такие у нас обзоры. Тут заливчики у нас еще все это во льду затянуто. А вот она сама речушка. Здесь все промоено, промыто. И там туда дальше. Открытая вода есть. Будем пробовать. Может, что и получится. А водичка поднимается, идет потихоньку. Осенью как подняли уровень, задрали воду. В ноябре, в декабре вода прибывала в больших объемах. Не знаю, как будет. Смотри, капюшон накинь, чтоб в уши не дуло. Сегодня ветерок, немножко прохладно. Вчера погодка получше была. Солнышко, тепло. Вчера некогда было. В этом году снег быстро сошел. Волга рано открылась. Сегодня 17 марта. Вот тебе и маленькая речушка, которую летом в сапогах перейти можно. Но ты-то вон туда в сапогах ходишь, а я, наверное, не смогу. Здесь лед. Угу.
Здесь только под этим берегом мелко, либо так вот немножко вдоль кидаю, либо сюда вот вдоль к тому бережку старайся, только не на сам берег. Ну вот, я тоже траву поймал, видишь? Видал, какая у меня добыча? Здесь ветка плавает, осторожней сюда кидай, не зацепись. Вода уже мутная. Палки замерзли. Это тебе не ватрушки у бабушки стала таскать. Ну, я тоже не знал. Ай, прям на лед выкинул, смотри. Оп. Все, утопил. Маленький мальчик залез в холодильник. Тоненькой ножкой нажал на рубильник. Быстро замерзли сопли в носу. Нет, не доест он свою колбасу. У тебя тоже сосульки в носу? Был у нас 5-месячный перерыв.
Последний раз были на рыбалке 6 ноября на спиннинг. На зимнюю так ни разу и не вышли. То оттепель, вода все оттает, то дела некогда заняты. Так и не получилось. Хотя собирались. Ну, ладно. Нет, другой воблер клаван 1, потому что этот сильно ныряет. Солнышко, ну выглянул. Краснопопый воблер. Краснопопый воблер, видал? Ай, у него попинс красный. А, видишь какой? Она же не трава, это, блин, можно сказать, она сгнившая, это все за зиму. Она мертвая. На сегодня, наверное, хватит. А то главный рыбак замерз, он у него сопли, он сосульки из носа торчат. Ладно, маленько охотку сбили. Будем ждать потепления и будем ждать хорошую рыбалку.